Bluetooth наушники с боксом в виде губной помады, компактный дизайн самих наушников, удобное сенсорное управление, помним, кстати, в виде губной помады уже Huawei делали. Поддержка функции мультипоинта, система из 2 микрофонов, активное шумоподавление с обширными настройками, функция прозрачности, время автономной работы до 7 часов на одном заряде наушников и до 24 часов вместе с боксом. И это только малая часть того, что можно прочесть в рекламе к наушникам под названием Anker Soundcore A30i. Но как на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам, разумеется, расскажу. Распаковка. Поставляется эта модель в небольшой бело-голубой коробке из плотного картона, что стандартно для анкеров. На ней есть название, изображение и краткая характеристика модели. Упаковка хорошая, в комплекте мы имеем бокс, наушники, амбушюры, кабель для зарядки с USB-A на Type-C и краткое руководство пользователя. Вес бокса 39,8 грамма, а вес одного наушника 3,9 грамма. Габариты бокса 89 на 25,7 мм, а габариты наушников вы можете наблюдать на экране. Модель, кстати, компактная. Звуковод довольно длинный, круглой формы с обыкновенной сеточкой. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю по смартфону Poco X6 Pro. Условия розыгрыша просты. Вы оставляете любой осмысленный комментарий больше 5 слов под любым из роликов и пишите свое имя в телеге, либо в описании своего канала пишите свое имя в телеге, можно на русском, можно через пробелы. Подписывайтесь на телеграм-канал скидок, вы официально в розыгрыше. Необходимость приходить на стримы отсутствует. Если выиграете, я вам напишу. Кстати, не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок помимо этого канала, потому что там много всего полезного. Всякие Poco X6 по 18, Poco X6 Pro по 20 с копейками и еще много всего веселого в период распродаж. Переходим к наушникам. В продаже есть черная, белая, розовая и голубая расцветка данной модели. Форма бокса как форму губной помады, об этом можно прочесть в рекламе. Выглядит бокс интересно, большая часть изготовлена из матового пластика, а остальная из глянцевого. Тактильные материалы приятные, бокс не скользкий и довольно удобный в использовании. Потертости за время моего использования на нем не появлялись, что радует. Из-за габаритов он легко помещается в женскую сумочку, но, к слову, также можно поместить и боксы других моделей. На корпусе расположили разъем для зарядки USB Type-C, LED-индикатор и логотип компании. Открыть одной рукой бокс можно без проблем, в открытом состоянии он фиксируется, плюс он имеет магниты для удобного закрытия бокса. Хлопок при закрытии бокса глуховатый, внутри же находится краткая информация, маркировка left и right, а также 2 места под наушники с 2 контактами для зарядки в каждом. Вытряхнуть наушники из бокса довольно сложно, за что отдельный плюс. Ко всему, наушники в боксе не гуляют. Достаются наушники из бокса в целом удобно, как и устанавливаются обратно. Переходим к наушникам. Изготовлены наушники из глянцевого пластика. Данная пара, как я уже говорил, довольно компактная и в ушах практически незаметна. Собрана модель хорошо, посадка комфортная и плотная. При длительном прослушивании музыки дискомфорта лично я не ощущаю, и во время пробежки из ушей они не выпадают. Эргономика наушников отличная, это факт, но при этом их все равно лучше примерять, так как длинный звуковод не всем будет по душе. На корпусе расположили 4 микрофона в общей сумме, логотип, контакты для зарядки, маркировку left и right, плюс сенсорные области для управления. Из команд на борту регулировка громкости, плей-пауза, переключение треков, ответ-сброс вызова, переключение между режимами шумоподавления и вызов голосового ассистента. Некоторые команды сопровождаются не очень качественными системными звуками, которые можно отключить. Системные звуки новые. Я в других моделях от Anker Soundcore не слышал подобных системных звуков. На тапа откликаются наушники неплохо, но не идеально удобно, что в приложении можно полноценно настроить команды. Ложные срабатывания встречаются довольно часто, но если включен одиночный этап. Без него, разумеется, ложных срабатываний практически нет. Летим дальше. Оснащены наушники 6-мм драйверами, активное шумоподавление до 46 дБ. В данной модели имеет обширные настройки. В приложении можно выбрать адаптивное активное шумоподавление, ручной режим с 5 уровнями регулировки силы ANC или включить активное шумоподавление под разные сценарии, такие как транспорт, улицы и помещения. ANC в паре с пассивной шумоизоляцией отлично справляется со своей задачей. Все режимы настроены хорошо, но лично как по мне, для ручной настройки ANC хватило бы и 3 уровней. Адаптивный режим не всегда корректно отрабатывает, но в основном хорошо. Что касается ANC под разные сценарии использования, то это уже по большей части маркетинг, так как я считаю, что мало кто может заходить каждый раз в приложение, чтобы поменять сценарий ANC. Функция прозрачности также на борту, вместе с ней можно без проблем разговаривать с собеседником, не снимая наушники не только в помещении, но и на улице. Ко всему, что для ANC, что для функции прозрачности, есть дополнительная функция защита от шума ветра. С одним наушником эти технологии работают, но настройка для ANC недоступна. По одному наушники работают и переподключение бесшовное. Автоматические наушники подключаются после изъятия из бокса. Бокс не умный, и за это минус. Датчиков автоматической паузы нет, но есть полноценный мультипоинт до 2 устройств. Далее, полный цикл зарядки бокса и наушников занимает 2 часа. Наушники от бокса заряжаются около 1 часа. Беспроводной зарядки не завезли, отыграли же наушники на 70% громкости
версии по кодеку AAC 5 часов 40 минут, а с боксом около 18 часов. За 10 минут наушники заряжаются еще на 1,5 часа прослушивания музыки в тех же условиях. Время автономной работы не рекордное, но его достаточно для повседневного использования. Удобно, что в приложении можно настроить функцию автоматического выключения от 10 до 60 минут. Водонепроницаемость только у наушников класса IP54. Мой экземпляр после утопления не пострадал. Отмечу, что они защищены только от мелкого дождика или от пота. Но несмотря на это, под дождем прогуливаться вместе с ним я не советую. Далее, для полноценного использования нужно установить приложение Soundcore. Приложение с подключенными наушниками мы видим заряд наушников в процентах по отдельности, но не заряд бокса. Далее есть настройка ANC и функции прозрачности, настройка управления, вкладка, в которой есть большое количество хорошо настроенных готовых эквалайзеров, 8-полосный кастомный эквалайзер, на который наушники откликаются корректно, и даже функция объемного звучания, которая подходит для игр и просмотра фильмов, но не для прослушивания музыки. Опять же, это лично мое мнение. В правом верхнем углу также есть значок настроек, где расположили поиск наушников, звуковым сопровождением и обновление прошивки. Мне, к слову, обновления еще не прилетали. Летим дальше. Bluetooth версии 5.4, за что прям отдельно огромный плюс. Связь с устройством они держат хорошо, через одну стену не отваливались, как и через две. Из кодеков на борту AAC и SBC задержка на YouTube незаметна, но для профессиональных матчей в играх жанра шутеры A30i однозначно не подойдут. Примеры вы сейчас услышите на экране. Микрофоны отрабатывают на удивление хорошо, но голос заметно искажается. Учитывая форм-фактор и стоимость наушников, использовать их для коротких разговоров можно. Примеры вы сейчас услышите. Пример работы микрофонов беспроводных наушников Soundcore A30i от Anker. И я вам скажу, что работают они очень даже неплохо. Надеюсь, вы это слышите. И в своей категории это одни из лучших микрофонов, которые я встречал. Надеюсь, что вам покажется так же, если у кого-то будет возможность все это дело проверить, или у кого-то, возможно, они уже на руках, напишите свое отношение к данным наушникам и к их микрофонам. И не забываем, что лучший микро у вас в смартфоне. Звучание. Один из основных плюсов данной модели — это звук. Запас громкости есть. Мне лично достаточно 65% громкости для комфортного прослушивания музыки на улице без ANC. A30i — громкие наушники, стоковое звучание басхедное. Исходя из этого, большинство современной музыки будет звучать через эту модель хорошо и без проблем. Бас плотный и мощный, середина имеет достаточную проработку, высокие звучат выразительно и приятно. Удобно, что в плане персонализации звучания наушники от Anker Soundcore показывают себя хорошо. Думаю, если производитель не зацепился бы за то, что бокс был формы губной помады, эта модель была бы актуальна не только для женского пола. Хотя, с другой стороны, разных людей много, и многим это дело не покажется даже в форме губной помады. Я не удивлюсь. Из минусов: сенсорные команды изредка не срабатывают должным образом, некачественные системные звуки, длинный звуковод, из-за которого кому-то посадка может и не понравиться. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм по ссылкам в описании. Там много всего полезного. Резюмирую. Беспроводные наушники Anker Soundcore A30i однозначно как модель очень хорошие наушники. Ко всему, стоят они недорого. К плюсам можно отнести компактность самих ушей, качественное звучание, неплохое время автономной работы, поддержку фирменного приложения с обширнейшим функционалом, ANC с адаптивным режимом, функцию прозрачности и полноценное сенсорное управление. От меня девайсу однозначное да. Подписывайтесь на канал с колоколом. Добра и удачи вам, дорогие друзья.